Ну вот мы и добрались до бани спустя почти 2 года пребывания в Сербии. Это, конечно, упущение. Понятие «баня» в Сербии абсолютно отличается от того, что мы, русские, под ним понимаем. Для нас это место, где мы сидим, потеем, моемся, паримся веником и дышим паром. А в Сербии это место, где бьют источники, минеральные воды. Это оздоровительные бальнеологические центры. В Сербии их около 50, то есть представляете, на такую небольшую территорию аж 50. Многие из них были известны еще в расцвет Римской империи. Римляне пользовались благами природы на этих территориях, это факт. Так вот, сегодня мы приехали в баню Топила. Точку на карте оставлю в описании. Первое упоминание об этом месте появилось в 1832 году, когда люди лютовали по поводу высокой платы за вымачивание конопли. Потапание конопля, топила за коноплю. Отсюда и пошло название Топила. С тех же времен люди использовали воду для лечения. Постепенно происходило строительство поселения. Сейчас поселок может разместить около 500 человек. На самом деле баня очень маленькая. Позже вы увидите. Существует большое количество притч о чудесном исцелении, конечно же, но об этом сегодня не будем. Природа этого места прекрасна. Небольшое ущелье, по которому течет Топаничка река. Деревья создают прохладу. Хорошее место для неспешного отдыха. Много скамеечек, есть беседки. Люди приезжают с детьми на пикник. Мы поднялись, чтобы оглядеть все сверху. Вокруг горы, правда невысокие. Кое-где выступают скалы. Насобирали ароматный чабер, прошли вдоль реки. Здесь есть окаменелая пещера. Мы таких никогда не видели. Но на вид, как будто действительно вход окаменел. Здесь же есть описание легенды. Якобы время появления пещеры еще до верования людей в единого нашего Бога была эта пещера обычной, с доступным входом. И как-то собрались здесь богохульники, проповедники, злые языки, отрицатели существования единого Бога. И когда Бог услышал о собрании, решил окаменеть пещеру, чтобы наказать их. Легенда гласит, что некоторые люди до сих пор слышат шепот этих грешников через стену. Для этого и существует скамейка около скалы, чтобы сидеть и слушать. А мне, пожалуй, очень понравилось слушать здесь переливы речки. Очень успокаивает. Идем купаться в бассейн с термальной водой. Вообще здесь несколько источников. 3 холодных и 3 термальных из глубины 150 метров. Несколько источников для питья и источник для купания. Температура воды от 33 до 37 градусов по Цельсию. Достаточно тепленькая, приятная водичка. Вода гидрокарбонатного класса богата кальцием и магнием. Из газов содержится азот, из специфических стронций, кремнезем, цинк, радон, радий, фтор. Мы пытались узнать у работника, какой источник используется для бассейна, какие для питья. Она нам сказала только, что из 7 источников один пересох, другой находится немного дальше, но эта территория стала частной. Остальные на территории самой бани. Для взрослого вход 300 динар, для детей бесплатно. Думаю, для должного эффекта одного посещения мало.
а нам было интересно попробовать. Далее мы решили дойти до бисерной пещеры. В литературе она называется как Пештер. Находится она на левой стороне реки Топаничка под горой Голый Верх, буквально в 400 метрах от села. Пештер является восходящим сливным рукавом источника. Ну, то есть во время паводка эта пещера вся в воде, и по этому каналу вода выливается и течет в реку. Как видите, дождей не было давно. Мы заходим, но идти далеко не будем, потому что буквально через 30 метров уже будет вода. Видимость нулевая, мы не в снаряжении. Вода абсолютно никогда не уходит. Это так называемое сифонное озеро. Зато удалось разглядеть этих летучих мышей. Посмотрите, какие красотки. Специалисты погружались максимально, сколько было исследовано. Это глубина около 33 метров и длина канала 150-170 метров. Интересно происхождение воды, откуда она здесь берется. На табличке написано, что пещера соединяется с Цирьянской пещерой. В моей книге про Цирьянскую пещеру написано обратное. Ставили маркеры из Цирьянской пещеры, но они не вышли из Пештера, то есть соединение не доказано. Но, возможно, в тот момент воды было недостаточно, и потоки не дошли. В общем, истина где-то рядом. Нужны еще исследования. Мое же видео о Цирьянской пещере обязательно будет. Как понимаете, сбор информации занимает много времени. Но я уже прочитала подаренную книгу. Ссылка тут появится, а лучше подпишитесь и не пропустите выход видео. Что можешь докажешь о Шиш-Мише? Много страшно. И ужас мне. Ужас. Тут Данил говорит, что в пещере было страшно. Настолько интересным это место оказалось. Мы хотели быстренько заглянуть в Топилу, а получилось почти на весь день. Надеюсь, и вам было интересно. До встречи в очередном прекрасном месте. Пока-пока.